Добрый день, вас приветствует компания Grand Камин. Этот рекламный ролик был создан нейросетью, поэтому добро пожаловать в будущее. Наш сайт www.grand-kamin.ru является самым современным сервисом для покупки каминов. Ваши заявки, попадая к нам в компанию, обрабатываются с молниеносной скоростью. Каждое отправленное клиентам пожелание, сообщение или денежные средства моментально документируются и сохраняются в системе. Процесс заказа в компании Grand Камин выглядит следующим образом. После принятия решения о покупке камина, наши менеджеры связываются с вами и проводят консультацию. Далее ваш камин автоматически ставится в резерв и в течение нескольких дней отгружается со склада. Проверка вашего камина и доставка либо отправка в регион. Каждый камин предварительно проходит 4 этапа проверки. Теперь вы знаете, у кого можно заказать камин. Кстати, я, нейросеть Татьяна, выбила вам скидку 10% на все камины. Просто назовите мое имя при покупке.